Процедуры, в которых прозрачно все. От процедуры, то есть мы вывешиваем на сайте все практически, то, чего не было никогда, до э, структуры собственников, то, что всегда отсутствовало везде. То есть всегда было это все. Кто, когда, где, чем управляет. Причем, на, готов сказать, коллеги, ребята, дайте мне тоже возможность Давайте не будем выкрикивать. Э, вчера мы с утра встречались с визуалем. Кстати, не удивляюсь, что визуал здесь не существует. Как Горбатого <с aver> не лепи! Я вчера с и Дмитрием Фрактиным, который представляет Визер в Украине, встречался, и мы это обсуждали. Текст Беня писал, стоит. Беня, а кто же еще мог написать этот текст? Беня текст писал! Беню геть! Беню геть! Никто Визеер этим положением ущемлять не будет. У него есть право на не сотни лет если планируют отлетать он будет летать. а новые как придут лоукосты причем в Если тут они эй? будут соответствовать всем требованиям они будут летать самый главный момент а каким требованием Ну возможно как, подготовить экстраводу ага отстань ага. отстань ага. да. мы подписываем договор об открытом деле а мы хотим это подписать то 17 статья, так договор как раз предполагает регуляцию европейцами говорит о том, что собственник должен быть украинец или, или, или граждане Украины, или страна Украины. Это дискриминация, предложена европейцами. Какая это... Не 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 да а маршруты, какой? при чем да. тут собственно? Потому да. что это предложено европейцами, это работает во всей Европе. Ну вы же понимаете, Мы что это работать не будет. Я, я готов может быть я вру, но вы можете зайти на сайт и посмотреть текст договора по спинной Почему на... Почему основании на... Почему взятых на... на... каком основании если есть межправительственное соглашение, в котором указано Тегеран, в частности, конкретный случай Киев, в Тегеран направление, в межправительственном соглашении указано, что выполнять достаточный перевозчик со стороны Украины может быть только один. Пожалуйста, скажите, пожалуйста, скажите, дайте ответ журналистам. На каком основании авиакомпания МАУ, Международная авиалиния Украины получила назначение, если в межправительственном соглашении о воздушном сообщении указано, что может быть назначен только один перевозчик? которым является авиакомпания Украинской Средиземноморской авиалинии. На каком? Ответьте, пожалуйста, конкретно. На основании протокола переговоров между двумя авиационными администрациями. Хорошо. Авиационные администрации имеют выше право, чем э, международное соглашение? Да, они имеют право подписывать документы а, с временным применением. Они не имеют права отменить международное соглашение? О чем вы говорите? Все делается как раз по закону. Как Более того, закон? Какому, какому, в одну сторону только. По какому закону вы там делаете? Вы по, по закону больше коломой. или что? Сколько вам денег проплатил, да. чтобы эти законы принимали? Если он действует в рамках своих полномочий, может может может. Более того, о том, что полномочия утверждать это положение, и это положение, более того, 23 года нет, в этом нет. формате, нет, работало нет. В этом нет. формате нет, и работало, а прописано в Воздушном кодексе. Воздушный кодекс имеет рамках закона. Это выше, чем наше положение. Это абсолютный показатель Есть Воздушный что, кодекс. кодекс Это, это закон Воздушный кодекс Мы действовали полностью в соответствии с законом Именно Каким? Это нам Хватит, хватит одно и то же говорить Каких законов? У нас таких законов не надо Которые вы под себя прописываете вы под себя столько законы прописываете, чтобы подло свое сохранить. Люди! Собаки вы мерзлые. Да, там, Наверное, Юмейр. На самом деле, хороший вопрос Юмейру. на все маршруты, на которые э, приходили другие перевозчики, вместо одного монопольного рейса, в том числе Тегеран, сразу появлялось 4-7. Вы понимаете, да, разницу, что там, где выполняется 4 или 7, Рабочих мест, э, самолетов и всего-всего удобства пассажиров в 7 раз больше, чем если это один. на монополии никто не хочет. Коллеги, в этом проблема. Никто не хочет прозрачности. Сергей, не пожалуйста, подойдите. Закон. закон! Есть закон! Причем здесь... Я не Люди не хотят не ваши вашими летать, они а летать закон. по вашим Я ценам, которые вы хотите установить. администрация отменить закон, подписанный на уровне двух правительств, двух стран. Как даже администрация может своим протоколом назначить другую авиакомпанию? Конкретно вопрос вам по МАУ, по Тегерану. Как? На каком основании? Межправительственное соглашение, пункт 3, подписанный между двумя странами. Между правительством написано один перевозчик. Вы не говорите о частотности. Сколько рейсов? Мы не об этом. я о... О закон. Я могу выставить, да? да? конечно. А мы не говорим о частотности. Вчера на пресс-конференции нам закинули, что мы не подтвердили авиакомпанию УМР вторую частоту. Ну, на самом деле, смешно услышать, просто потому что у них есть официальная бумага о том, что им предоставлено право на полеты одной частотой. И любому журналисту я это готов предоставить. Причем это право было выдано данным. Пожалуйста, не говорите по-другому. Я вам конкретный вам вопрос задал. совершенно задав... конкретно Хорошо, опрещение. вы сейчас говорите Но по о не вы, потому что на эти вещи Нет, отвечают. Нет, подождите. Хватит я задал конкретный вопрос. Это вопрос спорный. Можете вы отвечать, я могу вам планировать. А я вам конкретно говорю сейчас о документе. Есть межправительственное соглашение. В нем указано. Я... не надо мне сейчас про частоты, старух, тарорий. Закинуто вчера было. Не надо. Дайте Мы человек, говорим сейчас о назначенном перевозчике. Мы назначены перевозчиком. Украинской среди авиалинии. Почему авиакомпания МАУ назначается для авиаслужбы как второй перевозчик? Почему? На основании чего? Какого документа? Сергей, есть два вопроса. Первый вопрос. К сожалению, счастью, не назначал, вот сам факт назначения, не назначал не я, назначал больше, приехали. чем два года. Вы я приемник, но тогда не надо меня обвинять во всем чем, там, особенно в чем я не очень виноват. с одной стороны. С другой стороны, если вы хотите официального ответа, я вам могу сказать. Есть протокол между двумя переговорами между двумя государственными авиационными администрациями украинскими и разыгрывающим. Стороны могут создать временное применение для каких-то правил. Так было сделано. И это полностью соответствует закону. Вы руководитель даже авиаслужбы, начиная с месяца, вы выдаете разрешение на летний период или на зимний период. Вы как руководитель назначили с апреля месяца. Вы могли не должны были не выдать разрешение авиакомпании Мао на выполнение рейсов на Тегеран. Потому что они назначены незаконной, как вы только что сказали, что другим протоколом вашим предшественникам. Но вы преемник, вы следующий руководитель. Вы должны были остановить это и не дать им выполнять ни в летний период, ни в зимний период. Однако авиакомпания МАУ выходит, выполняет рейсы, игнорируется все. Нам не дается, вы не даете нам не увеличить частоты, мы пишем письма и так далее. Ничего. И сейчас вы говорите о том, что э, есть письмо, о том, что вы нас предупреждали и так далее. Это второй вопрос. Я пока задаю. Это главный вопрос. Нет, Нет давайте хорошо. Давайте Я перейти. задал вопрос Я... конкретный. Почему они назначены все? Вы мне сказали, ваш предшественник назначил. Так почему вы дали им разрешение выполнять? Ну, Летом и зимой, вы уже, ваша. Почему ваша дали класс? разрешение? Почему? А, ответит, на самом деле, а, если приходит эта компания и говорит о том, что уже есть назначение. У него есть назначение в данный момент, мы с этим согласны. В данный момент у него есть право с бумагой, с печатью. И поэтому право. они говорят, то есть все законно в этом, на этом этапе, они говорят, что мы готовы выполнять 4-7 рейсов в день вместо одного летающего раз в две недели рейса. Опять-таки мы вспоминаем не только про украинский земноморский летающий раз в две недели, но и про Борисполь, Аэрору, и и прочее, прочее, прочее. И говорят, что они готовы летать. Законно, потому что право на руках у них есть. И мы им говорим, что нет, вы не будете, потому что есть. И мэйн, который хочет непонятно чего, непонятно на основании чего. Мы знаем, что вы хотите. Мы все знаем, что вы хотите. Люстрировать надо тебя, потом все будет нормально. Потому что вопросы на самом деле... Давайте гражданское обсуждение, а не понимать, что втихаря. Потому что не справедливо Конечно. все. По вашему листье новая компания захочет войти на проект все рынок. Ей нужно два года исполнять маршруты внутренних перевозок. Вы думаете, что это может вообще приносить прибыль, учитывая то, что маршруты Киев-Санферопа Киев и Киев Донецк, и Киев в Луганск, знаете, будут скоро исполнять? Если летом, если летом а, ну, а летало 4 рейса в день, ежедневно, 4. Это да. значит, что если мы просим, например, VZ, например, любые другие авиакомпании, потому что таких авиакомпаний всего 3-4, потому что остальные и Моторсич, и я, да, и многие другие выполняют рейсы. Выполняют внутриукраинские рейсы. Как это не было странно, на самом деле, возможно, будут удивлены, но в Украине не только авиакомпания, ЮЗР или там... авиакомпания, вы хотите сказать, что Мотор Сич это мусор? А, Авиакомпания и предприятие, которое делает порядка миллиардов долларов в год оборота? Uh, uh, я, да. uh, я, могу сказать, что есть Одесса, на которой только у Мау было 4 рейса в день. И то, что мы предлагаем, и, по-моему, совершенно справедливое предложение, чтобы там, где есть четыре УМАУ с задротыми ценами, а меня все обвиняют в монополизме, если визеер добавит даже одну или два в неделю, в пятницу или вечером, в воскресенье или вечером, при ценам не 4-5 тысяч гривен за, за кресло, а тысячу или две то потока просто сгенерированного будет еще на несколько рейсов. Не надо 10. думать за авиакомпанию! Авиакомпания а авиакомпания сама решила, как зарабатывать свои деньги! Тоже, потому что меня в первую очередь обвиняют в том, что мы ничего не сделали. Почему вы не дали иметь на У них сейчас, у Визеера сейчас направлений на две и страницы. И Из них летает всего 10, 10 или 12. Списка, куда они могут летать, практически вся Европа.